Любой ремонт, будь то квартира, дом, офис, коммерческое помещение, начинается с инженерии. Как правило, заказчик даже не видит этих вещей, но они обеспечивают комфорт, надежность и безопасность на вашем объекте. В случае, если ваш бюджет не позволяет, мы бесплатно приезжаем на ваш объект, снимаем все замеры и создаем вам рабочий проект под конкретно ваш объект. После завершения работ каждый клиент, независимо от объема, получает полный пакет документации, схемы, однолинейный проект и полное описание всей системы. Smart Energy. Мы объединяем международный опыт и европейские стандарты, чтобы обеспечить надежность и безопасность на вашем объекте.